Всем привет, с вами Веруша. Это видео я назвала «Не жалуйся, а лучше действуй». Буду говорить о том, что не нужно винить какие-то обстоятельства извне или людей, которые окружают, которые не дают вам развиваться, или ваш жизненный сценарий не идет по вашему плану, винить работодателя в том, что он вас не оценивает так, как вы бы хотели, и ваш жизненный сценарий не идет по вашему плану. Вся причина в нас, и я буду говорить сегодня о том, как начать действовать, как начать не винить никого и стать счастливым, просто радоваться от жизни и получать то, что вы хотите. Я для начала хотела бы поблагодарить всех, кто заходит на мой такой пока небольшой каналчик, смотрит, оставляет комментарии, ставит лайки. Спасибо вам большое, просто сердечно за ваше внимание. Просто каждому спасибо. Надо сказать, что негативных комментариев люди оставляют больше под каким-то сервисом, вещами, обслуживанием и так далее. Потому что, когда нас все устроило, то мы абстрактно, говорю, я думаю, все прекрасно понимают, мы воспринимаем это как само собой разумеющееся. Вроде как все нормально. Это так и должно быть. Но когда нас что-то не устроило, мы готовы наказать нашего обидчика каким-то своей жалобой, комментарием в интернете, еще где-то, чтобы справедливость восторжествовала. Мы так думаем и очень эмоционально можем на что-то реагировать. Да? Негативных комментариев гораздо больше. Негативные комментарии нужны, они очень полезны, но много очень людей, которые винят внешние обстоятельства вокруг, своего работодателя, что он там вас недооценивает на работе, принижает, не повышает зарплату и так далее. Но с работы можно уйти, если вас что-то не устраивает. Если человек терпит, значит, его нет еще той капли, нет еще того зеленого света, сигнала для человека, чтобы он какое-то критическое состояние, когда человек просто встал с утра и сказал: больше не могу, ухожу. Значит, человека все равно что-то устраивает, и он продолжает оставаться на своем рабочем месте. Также я часто слышу от людей, что в какой-то другой стране лучше, чем у нас. В Америке там так все великолепно, а у нас там и налоги, и ЖКХ повышается, и детский садик, там еще что-то. Люди просто не осведомлены, какие налоги в Америке. Там говорят, в Америке зарплаты большие, так там и налоги огромнейшие. Там за превышение скорости вы можете заплатить 30 тысяч, 25. А у нас еще с 50% скидкой заплатите 250 рублей. Люди просто привыкли или где-то от других услышали, и это как сарафанное радио передается, что где-то там за океаном, за 3-9 земель где-то лучше, чем у нас. И начинается, государство плохое, это плохое, все плохое. Такой чудесный ты, которому не дают развиваться бедняжки в таком ужасном государстве. На самом деле все обстоятельства мы формируем сами своими мыслями. И если вы в данный момент, в этой точке находитесь, не знаю, вы огорчены чем-то, или вы притянули в свою жизнь. Если у вас в жизни ничего не происходит, значит, у вас и в мыслях не было о том, что вы думаете постоянно о будущем, формируете свое будущее, как-то притягиваете его. Значит, вы постоянно думаете о прошлом. Ничего нового вы, если думать о прошлом, не притянете в свою жизнь. Здесь нужно фундаментальное изменение своего сознания в первую очередь, потому что любая мысль, любое действие начинается с мысли. Мы куда-то хотим пойти, мы сначала об этом думаем. Так же, как когда мы что-то хотим изменить, мы думаем. Некоторые, например, ругают своих родителей за то, что они что-то им не додали,
отдали, или 40 лет парню, а он до сих пор еще жалуется на своих родителей, что он там что-то ему должен. Да вообще уже в 40 лет уже, наверное, ты должен родителям за то, что он тебя поднял, воспитал и много всего, ну кому-то может быть немного, у всех разные родители, разное воспитание, но жаловаться ни на кого не надо. Только проблема вся в нас самих. Если у нас нет любви в жизни, значит внутри у нас тоже нету этой любви. Любви к себе, любви к окружающим. Я знаю девушку, которая много лет не может никого встретить. У нее все время разлад на работе, все время какие-то конфликты, потому что она сама с собой конфликтует. Она не может найти баланс, внутреннюю гармонию и то, что у нас внутри, мы отражаем и снаружи. И если мы все время будем всех критиковать, во-первых, мы будем встречать таких же людей, во-вторых, мы будем все больше и больше получать критику в ответ, и все больше и больше мы будем получать негатив в ответ. И также события будут негативные, потому что мы настроены на этот негатив. Если у меня вот была очень хорошая знакомая, ключевое слово «была», потому что я очень серьезно отношусь к своим окружающим меня людям. И я в какой-то момент я устала с ней общаться, потому что она приятный человек, она интересная очень как личность, но постоянные жалобы. Мы встречались, и каждый раз наш диалог начинался с того, что я там делилась какими-то позитивными, потому что я от природы очень позитивный человек, я делилась позитивными какими-то впечатлениями своими. Во-первых, я всегда думаю, почему другой человек должен мое настроение какое-то или мой, не знаю, что-то должно влиять на другого человека. Я всегда лучше буду, не то, что лучше буду, я естественно проявляю себя, и я с детства себе ставила цель, чтобы вообще радовать людей, а не огорчать. И вот мы встречаемся, диалог у нас начинается, я делюсь, а она, я говорю, как у тебя дела? Все плохо, все подорожало, ей технику надо покупать, правительство там такое-то сякое, все плохое, в общем, все очень плохо. И как вы думаете, какая жизнь у этого человека? Правильно, плохая, потому что в свою жизнь она не может притянуть ничего хорошего, потому что она концентрируется только на негативе. Поэтому как начать действовать? Действовать нужно осознанно. Нужно понять, что во всех ваших проблемах, причинах, каких-то неудач только вы сами. Ни муж, ни дети, ни правительство, ни начальник, ни родители, только вы сами. Если вас что-то не устраивает в своих родителях, вы можете на этом не концентрироваться. Если вас что-то не устраивает своим работодателем, вы можете уйти с работы или поговорить с этим работодателем и объяснить, что меня такое положение вещей не устраивает, и так далее и тому подобное. Поэтому здесь важный момент осознанности, важный момент того, что вы поймете то, что причина только в нас самих, то, что мы отражаем, то мы и получаем жизнь, и понять, что от того, что вы жалуетесь, правительство от этого не изменится, цены от этого не изменятся, и ничего от этого не изменится, только лишь ваше состояние. Подумайте, как вы бы хотели проживать свою жизнь, вы бы хотели радоваться
и получать какие-то счастливые события, встречать счастливые события в своей жизни, тогда вам нужно настроиться на счастье, которое вы будете излучать, и отбросить негатив в сторону и совершенно не концентрироваться на нем. Либо вы остаетесь в той точке, когда вы притягиваете только все плохое, потому что вы сами настроены на это и концентрируетесь только на этом. Вот такое вот у меня сегодня не очень длинное видео, просто хотела сказать о том, что почему-то многие люди не понимают о том, что все, что происходит в жизни человека, оно происходит, потому что мы сами это притягиваем в свою жизнь. Или наоборот, то, что не происходит, мы тоже это притягиваем только своим бездействием, своим немышлением, неосознанностью и своим нежеланием что-то изменить в жизни. Поэтому лучше начать действовать и лучше перестать действие здесь я имею в виду в этом видео. Смысл в том, что перестать винить всех и начать действовать в положительном ключе, перенастроиться, поработать со своей головой, потому что наша голова как компьютер. Мы можем сами себе в голову закладывать ту информацию, и наш мозг, он переформатируется, он уже будет подстраиваться под то, что мы диктуем, а не то, что у нас там беспорядочно мысли летают в голове, и мы совершенно никак не их не ограничиваем там в негативе или просто не контролируем. Поэтому это очень важный момент, понять, что причина только в нас самих, но ни в ком другом. Я желаю всем внутренней гармонии, хорошего вам настроения, до новых встреч в следующих видео. Пока!